А это? А, У, Ю, И, Ю, З. С. Е. Ребята, привет! Мы с вами так здорово научились произносить звук «л», что мне даже кажется, что я слышу какую-то песенку. Ла-ла-ла, ло-ло-ло. Ой, ребят, мне кажется, что это совершенно мне не кажется. Это же ведь, по-моему, наш лягушонок. Лягушонок, привет! Привет, Аня! Да, это я! Я пою теперь постоянно! Ла-ла-ла-ла-ла, ло-ло-ло-ло-ло. Ой, лягушонок, а где ты все это время-то был? Ну как где? Я ходил на болото! Ты же сказал, что на болоте у тебя все спят. Да, уже не спят. Я так громко пел свою песенку, ты так здорово меня научила, что я разбудил всех. И маму, и папу, и лягушат, и бобра. И бобра? Да, у нас на болоте есть бобер настоящий. Ну, я как-нибудь тебе потом про него расскажу. Ну, ты знаешь, Аня, я очень боюсь, что я засну на зиму и забуду этот звук. Звук «л»? Ну да, я очень переживаю, потому что кроме меня этот звук никто не может говорить. Тогда, лягушонок, я знаю, что придумать. Мы сейчас с тобой сделаем волшебную картинку-напоминалку. Ты будешь каждый день на нее смотреть и вспоминать этот звук. Договорились? Да, пойдем скорее делать. И я себе сделаю обязательно такую картинку и буду ее везде с собой носить. Ребята, сегодня мы с вами будем делать вот такую волшебную картинку. В чем же вы скажете ее волшебство? Если на такую картинку мы наведем фонарик, то мы увидим, что там у нас спрятался настоящий самолетик. А как ее сделать, мы сейчас с вами узнаем. Для мастер-класса нам понадобится лист синей или голубой бумаги, лист белой бумаги, черный маркер, ручка или карандаш, ножницы и клей для того, чтобы склеить наше облачко. Мы берем с вами голубой лист бумаги формата А4 и сгибаем его пополам. Нам понадобится только половинка. Далее эту половинку мы отрезаем. Из второй половинки вы сможете сделать еще одну волшебную картинку. Ну а пока просто отложите ее в сторону. Далее вторую половинку мы сгибаем еще раз пополам. Вот так. А теперь нашему листочку нужно придать форму облачка. Можете нарисовать с помощью ручки или карандаша форму, а можно вырезать просто так, как нравится вам. Обратите внимание, что линию сгиба я не обрезаю. Я обрезаю только, придаю форму облачку вокруг. Облачка у вас могут быть совершенно разной формы. Посмотрите, вот такое облачко у меня получилось. А теперь мы вставляем в наше облачко белый лист бумаги. И по форме облачка тоже обрезаем белую бумагу. Можно немножко выходить за края, тогда будет эффект того, что облачко у вас будет казаться объемным. Белый лист бумаги – это заготовка. Вот на ней нам с вами и нужно нарисовать самолетик. У меня нарисован вот такой самолетик. Можно нарисовать точно такой же карандашом или ручкой, а можно нарисовать любой предмет, который напоминает вам о звуке «л». Например, кораблик или еще что-нибудь. Не забываем прорисовать нашему самолетику иллюминаторы. А теперь нужно закрасить наш самолетик черным цветом. Внимание, ребята, окошки закрашивать ни в коем случае не нужно. Можно закрасить специальным маркером или фломастером, или, например, черной гелевой ручкой.
Хорошо прокрашиваем все части. Аккуратно делаем красивый контур. Вот такой самолетик у меня получился. А теперь нашу белую заготовку мы вкладываем в наше голубое облачко. Четко, по размеру. И закрываем. Посмотрите, ничего не видно, но если мы поднесем фонарик, фонарик можно найти на любом телефоне, попросить у мамы или у папы, а может быть у вас уже есть свой телефон, а может быть у вас есть просто обычный фонарик. Он тоже вам поможет увидеть волшебную картинку. Подносим фонарик к нашему облачку близко-близко, проводим, и получается вот такое волшебство. Ну что, ребята, посмотрите, как быстро мы сделали настоящую волшебную картинку. Удивите скорее своих друзей, маму и папу. А если, ребята, вы переживаете, что ваша волшебная картинка может потеряться, то можно края вашего облачка аккуратно с помощью клея проклеить. И тогда ваша волшебная картинка уже никуда не денется. И можно будет с ней играть в любом месте. Вот так. Здорово у нас получилось, легко и быстро. Я советую вам обязательно показать такой мастер-класс и мамам, и папам, и своим друзьям. Ну что, лягушонок, теперь ты доволен? Да, конечно, у меня теперь есть настоящий самолетик. Да, но его просто так ведь не видно. Что нужно сделать, ты помнишь? Да, нужно попросить у мамы или у папы телефон с фонариком или найти настоящий фонарик, взять, посветить. Вот так. И сразу же появится самолетик, гудение которого напоминает звук «л». И ты всегда будешь помнить про этот звук. Ну что, ребята, понравился вам наш мастер-класс? Я думаю, очень понравился. До свидания! Пока, ребята!